Сессия интеграции частей души. Все звездные души, которые осознают себя звездными душами, знают о себе или смутно догадываются и всю жизнь чувствуют себя несколько лишними. В пространстве сейчас этого в поле много, информации много, и человек, который задается такой мыслью, и является звездной душой. Для всех звездных душ есть следующий уровень прохождения к пробуждению и выходу на другие планы. Это интеграция своих фрагментов звездных. Не того фрагмента, из которого вы воплощены сюда, а фрагментов других, из которых вы воплощены в других воплощениях, в других мирах, в других звездных системах на разных плотностях. Из нашего опыта задача по интеграции своих частей есть у каждой звездной души, которая была у нас в процессе. Каждый, кто приходил к нам, знает, что он звездная душа, имеет такую задачу. Вопрос, когда эта задача будет активирована в конкретном воплощении. Когда человек сам для себя к ней выбрал. У некоторых это происходит буквально на первой сессии по активации сердца. Сразу выходят фрагменты души, которые требуют интеграции. То есть блокировка связи с Высшим Я и с Абсолютом стоит через другие фрагменты. Такое бывает, но это крайне редкий случай. Обычно задача по интеграции частей души выходит после исцеления некого круга частей сердца, первого круга частей сердца, который отвечает за болевой опыт земной. То есть за то, что существо наработало здесь в земном воплощении некий какой-то первичный круг частей сердца. Зависим всегда индивидуально. Это может быть эти задачи по интеграции части выходить через неделю, через месяц, и через год после того, как первичная активация произошла, и человек пошел в процесс исцеления своего сердца, пошел активно. При активной работе, внутри своего сердца, части души начинают выходить где-то через месяц или через 2 после того, как, собственно, первичная активация произошла. Как правило, в среднем, это с нашего опыта, наверное, месяц-два они начинают проявляться. Как это можно почувствовать? Для того, кто знает, как работать с частями сердца, очевидно, что часть сердца исцеляется быстро. Она исцеляется быстро, просто и легко. Для того, чтобы ее исцелить, ее главное найти чувство и состояние, которое вас тревожит, зайти в сердце и, собственно, ее исцелить. Все, что тут делать-то? Но бывает, в какой-то момент, вернее, так происходит у звездных душ, что часть сердца к человеку приходит, ее начинаешь исцелять, а она не исцеляется. Делаешь все правильно, все в правильном состоянии, правильными все. Делаешь, много раз попробовал, она не исцеляется. Или вроде исцеляется, а потом появляется снова. Как будто бы ничего не происходило, как будто бы практика не работает. В таком случае это явный признак, явный симптом того, что к вам на связь вышла ваша часть души. Часть души у нас есть, или если нет, то сделаем видео про то, что такое часть души, как это работает, почему это происходит. Об этом можно будет посмотреть отдельно. Но суть в том, что эта задача спускается к вам вот так, через сердце. Если она спускается, значит, вы с ней можете справиться. И значит, с таким запросом можно приходить к нам на сессию, мы вам все покажем и расскажем. Задача не сложнее, чем сессия первичная по активации. Нужен определенный навык, нужна определенная широта. И для того, чтобы в работу по интеграции части души заходить, обязательно человеку нужен навык по работе со своими частями сердца. То есть должна быть определенная наработка именно практического навыка. Должна быть наработка в уверенности, что вы справитесь с любой своей частью сердца, что вы тот, кто может исцелить все что угодно. Когда человек работает со своими частями сердца, он исцеляет земной опыт. Не только этого воплощения, а всех земных воплощений. В его сердце собрана карта. В его сердце собран опыт с комбинацией всех частей, которые представляют здесь, в материи, возможность исцелить весь свой опыт.
кармический на Земле. Когда открывается задача по исцелению опыта внеземного из других фрагментов, для человека открывается другой масштаб, другой объем энергии, идущий от души и высшего Я, и другой диапазон. Все люди, которые занимаются творческими профессиями, все люди, которые пишут музыку или которые не реализуются как творческие люди, а при этом чувствуют особенную широту и масштабность своего восприятия, тонкого чувствования мира, когда человек слушает музыку глубоко и создает музыку глубоко. Эти люди сонастраиваются и слышат друг друга. Это исцеление такого опыта, из которого написаны печальные картины, глубокие, с глубокими смыслами. Это опыт других фрагментов. Это совершенно другой масштаб. Потому что фрагмент, из которого человек воплощен здесь, на Земле, обычно и зачастую меньше, чем те фрагменты, с которыми человек имеет дело во время интеграции своих фрагментов. Одно из отличий звездной души от земной души — это сборка структуры воплощения не через земной опыт, естественно, не только через земной опыт, но и через опыт звездный. Это значит, через структуру воплощения, структура воплощения имеет связи с фрагментами души, находящихся в других пространствах, в другом опыте, в других мирах. И эти фрагменты можно и нужно интегрировать. Этот процесс еще можно назвать расширением души. На уровне души душа является цельной, она не является фрагментированной. На уровне высшего Я и существования всех воплощений существует фрагментация. И одной из задач звездной души является соединить через абсолютные энергии все или многие свои части души в единое, цельное, завершенное состояние. Ну, а теперь перейдем к тому, как это происходит технически. Технически вы чувствуете внутренний запрос. К вам пришло состояние, с которым вы не можете справиться самостоятельно. Работа через часть сердца вам не помогает. Сессия по исцелению части души, одной части, нескольких частей, группы частей душ, в зависимости от того, какой запрос, в зависимости от того, какая задача и что именно на вас вышло, это то, что мы можем сделать для вас на такой сессии. Технический процесс происходит через сердце. Вы, собственно, умея работать со своим сердцем, вы погружаетесь в свое сердце, выходите на уровень высшего Я и совместно работаете как со своим сердцем, как со своей структурой воплощения, так и непосредственно с тем фрагментом, который к вам вышел в ваше поле. Вы исцеляете этот опыт, исцеляете опыт в своем сердце, в своей структуре воплощения, и исцеляете опыт, собственно, того фрагмента. То есть весь объем опыта фрагмента, вне зависимости от того, какого он масштаба. С уровня высшего Я у вас есть доступ, соответственно, к любым объемам энергии, которые вам необходимы для этого исцеления. В процессе сессии мы показываем вам, где находится ваш фрагмент, помогаем с ним сонастроиться, помогаем вам направить правильное качество энергии, правильные чувства, в правильном состоянии это сделать. Помогаем его непосредственно интегрировать, помогаем очистить, освободить его от опыта, помогаем завершить контракты, которыми, возможно, эти фрагменты души окружены, помогаем интегрировать ту вашу силу, которая разлита или спрятана, или скрыта, в связи с этой структурой, в связи с этими фрагментами души. Потому что сборки разные, ситуации разные, всегда крайне индивидуально. Эти фрагменты могут быть в абсолютно разных плотностях, в зависимости от плотности соответствующий объем энергии, в зависимости от плотности соответствующая тонкость или грубость тех состояний, которые там запечатаны. Что еще интересного можно сказать про то, как проявляются части души именно в вашей жизни? Части души, как правило, как уже говорила Аня, они более масштабные, они
как бы громадные по сравнению с человеком, с человеческим существом. Это очень масштабный опыт, при этом более тонкий. Поэтому здесь, в вашей, обычной жизни, эти состояния частей души проявляются как некие довольно тонкие и легкие состояния болевого спектра. Например, легкая грусть, при этом всепоглощающая, Меланхолия. меланхолия, какая-нибудь неизъяснимая тоска, неизъяснимая Желание вернуться куда-то домой. желание вернуться домой, желание убежать отсюда, например, свинтить с этой планеты побыстрее. При этом какое-то глобальное ощущение безвыходности, какое-то глобальное. Не то, чтобы оно как-то толкало вас к какому-то действию, не вот чтобы оно как-то проявлялось в вашей жизни событийно, остро или как-то жестко. Это скорее какие-то некие фоновые состояния, которые делают общее ваше бытие, общее ваше восприятие реальности. И исцеление такого фрагмента души влияет на вас глобально. То есть у вас после исцеления фрагмента души, помимо того, что у вас открывается доступ к знанию, навыкам, энергии, расширение структуры, сила, вся вот эта красота, у вас меняется восприятие реальности. Ваша реальность как будто меняет цвет. Вот если она была черно-белой, в ней начинают проявляться какие-то цвета новые, которых до этого не было. Если она была цветной, то как будто бы она наполняется объемом. Если она фанила тоской или болью или чем-то, это состояние уходит, и вы начинаете чувствовать на месте этого те состояния, которые были скрыты в этом, скажем, фрагменте вашей души. То есть что-то чистое, светлое, теплое, наполняющее, живое. В результате интеграции части души, человек начинает активировать в своей жизни свои уникальные способности, уникальную силу свою, уникальное видение и восприятие, которое было или скрыто, или затуманено, или изменено в качестве. У человека начинают проявляться его дары, его сила. Он становится легче и свободнее в своем движении по жизни. В результате исцеления опыта фрагмента человек начинает себя чувствовать везде дома, везде свободно. Он перестает чувствовать ограничения, он обретает свою силу и определенную силу своего восприятия. Вот это уникальный, но не с точки зрения знания фрагмента, не по отношению к фрагменту, а он как бы здесь начинает входить в свою силу, как бы в уникальное свое проявление. Почему исцеление частей души так важно для любой звездной души? Потому что, как вы знаете, вы душа. Вы высшее Я. Но из того фрагмента, из которого вы воплощены здесь, в человеческом теле, вы имеете доступ к маленькому кусочку своего высшего Я, тому, который соответствует тому фрагменту, из которого вы воплощены. Если вы хотите раскрыться здесь, с собой как душой полностью, исцеление частей души — это то, что вас ждет в любом случае. Потому что каждый следующий фрагмент дает вам доступ к большему объему высшего Я. А каждый фрагмент вашей души, который требует исцеления, в любом случае больше, чем тот, из которого вы воплощены здесь. Уж такой здесь мир, такая здесь плотность. Большой объем энергии в человеческое тело вот по факту рождения провести просто невозможно. Это то, что становится возможным только сейчас, во время происходящего перехода. Для звездной души реализация и проявление в материи себя как раз и означает проведение сюда, в материю, в свою жизнь, своих уникальных свойств, качеств, своей энергии, своего восприятия через разные способности, которые открываются по мере интегрирования частей души.
Для звездной души перемещение фрактальное, многомерно по веткам реальности временным открывается именно из исцеления фрагментов души, потому что там открывается сила. Вообще говоря, это я сейчас сижу, чисто думаю, исцеление части души — это базовый навык любой звездной души, потому что все дальнейшее происходит, в общем-то, через исцеление частей души. Потому что, говоря откровенно, все вообще сделано из частей фрагментов души. Вокруг все живое, все сделано из кого-то, в том числе из вас. Поэтому если вы хотите что-нибудь, то вы всегда столкнетесь с частями души, с их фрагментами, с их энергиями, которые принадлежат либо вам, либо кому-то еще. Из частей души и их фрагментов построены все эгрегориальные структуры, все слои, все плотности, любые миры, любые планеты, все что угодно. Вся Вселенная построена из энергии, частей, фрагментов душ разных существ. Поэтому для того, чтобы двигаться дальше в своем развитии, для того, чтобы раскрывать, распечатываться здесь, раскрываться здесь полностью, расправляться здесь, как бы нет другой возможности в итоге. То есть это реально базовый навык. Если для земной души навыка открытия сердца и работы с частями сердца достаточно, то для звездной души, да, интеграция частей — это то, что должна уметь каждая звездная душа в процессе этого перехода. Если у нее есть задача, то не по реализации здесь. Вся Вселенная на разных планах состоит из частей души и фрагментов. Звезды, галактики, планеты и любые частицы — это все фрагменты душ. Это энергия, распределенная в определенном соотношении, которое имеет сознание. И интеграция частей души это базовый навык, да, для звездной души. У земной души другой путь. У земной души другая интеграция других частей земной души. Но там свой уникальный процесс, который у земной души есть много своих задач, огромных и интересных, которые открываются на пути земной души. А у звездной души своя дорога по интеграции тех частей души, кем она является. Ну, где опыт души, там и задача. Да. Так что, если вы, посмотрев это видео, заинтересовались процессом интеграции частей души, приглашаю вас на сессию. Если вы были у нас на сессии по открытию сердца, если вы умеете работать с частями, и вы знаете, что вы звездная душа, то приходите, научим. Навык по интеграции частей души остается с вами. Вы этому учитесь в процессе сессии, и на выходе сессии будете это уметь практически. То есть это означает, что если у вас есть внутреннее намерение, желание, то вы можете интегрировать свои части души, собственно, после сессии самостоятельно. Но для этого вам никакая помощь может не потребоваться. Все инструменты у вас будут. Точно так же у вас будет открыт доступ ко всем другим процессам, которые происходят в этом мире сейчас. То есть аналогичным образом, так же, как интегрируется часть души, происходит, наверное, большинство процессов, происходящих сейчас именно во внутренней структуре, как себя откуда вынуть, где какой опыт интегрировать, как что так повернуть, чтобы оно заработало. Через этот процесс открывается доступ к вашим задачам, космическим, по проведению энергии сюда, по изменению здесь пространства, у кого что. То есть эти задачи становятся видны, и вместе с интеграцией фрагментов вам, соответственно, спускаются инструменты для выполнения этих задач. Приглашаем вас на сессию, приходите. Если вы у нас не были, то первая сессия — это в любом случае открытие сердца, потому что без открытого сердца интегрировать фрагменты, понятное дело, невозможно, как бы некому и нечем. Так что ждем, записывайтесь, приходите. До встречи. До встречи.